Здравствуйте, меня зовут Роинский Евгений. Я пришел сюда для того, чтобы продемонстрировать вам, что у меня внутри. Очень волнуюсь, но надеюсь, что это волнение не помешает. Занимаюсь я организацией концертов, организацией праздников. Работал с многими артистами нашей украинской, и неукраинской эстрады. Были сцены по полторы тысячи людей в зале. И вот я пришел сюда, и у меня тупо мандраж какой-то. И я не могу с этим собладать. С первого курса мы постоянно были за кулисами, и все, и Кобзон, и Могилевская, и Лора. Мне вообще казалось, что это нереальный мир, что эти люди какие-то боги с Олимпа, просто их не существует, они нарисованы. Тут мне дают задачу, должен подойти к Кобзону и сказать ему, дядя Кобзон, пойдемте на сцену. Но это было в юношестве. Я так в какой-то момент так обернулся, посмотрел и думаю, что происходит вообще, куда, ты, куда делся Женя, который с шести лет ходит в музыкальную школу, который играет, поет, который постоянно в музыке, в творчестве. И тут я превратился просто в ведущего караоке или организатора каких-то там мероприятий, вечеринок. И вот когда вводишь очередного артиста на сцену, то так безумно хочется поменяться не местами, хочется быть на сцене, а не за сценой. Я очень надеюсь и верю в то, что этот проект мне даст такую возможность. Хыпай, папе. Ну, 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 Росенька, давай, папе. Ну, бы все получилось. получилось. ну, ну, сон мне Желтые огни И люблю во сне я По времени Папа, как ну, Но... затянет По цыганскую, времени. давай Ну давай, папа Утром Или пьешь с похмелья Да эх, раз, да еще раз Да еще много, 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 много раз Да что ты, да еще раз Опа! О, ничего Опа! себе! Я вообще вообще картинка другая была, да? Вот Возьми. так вот. Ожидали увидеть кого-то брутального, не знаю, мужчину, который поет э, 40 -плюс. песню 40 -плюс. 45 ну, лет, да. где-то так должно Но... быть. А вам сколько лет? Как вас 27. зовут? Меня зовут Женя. Да. Чем вы зарабатываете на жизнь? Организация мероприятий, вечеринок, концертов. Прикольно. И всего -всего. А для каких артистов вы организовали? Вот, например, у Лорак да? работал на последнем концерте. Ой, прекрасно. Ой, А как это вы с организаторов концерта решили выйти на сцену? Такой поворот. Почему? Ну, я, в принципе-то, занимаюсь. Я по, образованию режиссер эстрады, артист эстрады. Я этим занимаюсь. Вот. Но пока вот не получается до конца реализоваться, я занимаюсь всем, чем можно. А песни Высоцкого вам нравятся просто? Вы... Да, Высоцкого я очень люблю. Вот. Это для меня такой как бы пример Для подорожання можливо. А... Не подорожання, в сенсі музикального, а да, подорожання навіть человеческого. Ой, ой, не треба, ви краще так не говоріть. Там не така проста в нього доля, щоб імей примір для подорожання. Краще бути собою. Я вкленюся, хочу сказати. От у вас справді красивий глибокий тембр голосу. Голосові дані, вокальні дані, у вас може і краще, ніж Висоцького. Але він співав. Я навіть не хочу сказати серце, він печінкою співав. Ну, розумієте? От прямо вивертав з себе все, що може. А ви стояли і пробували заспівати як Висоцький. Ну, у вас так не вийде, і в мене не вийде, і ні в кого не вийде. А свій тембр ви так і не розкрили до кінця, тому я не повернувся. А тембр у вас красивий. Спасибо. Я, чесно кажучи, взагалі абсолютно согласен і солідарен зі со славою, тому не повернувся. Я уверена, что вы будете петь и не только будете существовать в качестве организатора концертов, вы проявите свои, наверное, недвижимые способности как режиссер. И я вам желаю, чтобы вы все-таки вышли на сцену и сказали свое слово. Будете... Спасибо вам большое. Будете спевать, организовывать свои концерты и работать режиссером. Все в три в одном. Уникально. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо. Плачь, Арина, плачь! Мы проверили! Плачь, плач, плачь! Эй, семейка! Ну я скажу, что я рад хотя бы тому, что в эфире один плюс один прозвучит высоцкий. И, <п mezix> и люди видят, что 27-летние. Ребята поют висоцкого. Дякую вам. У Вас прекрасна группа у вас красивая донечка. Я тоже такую хочу. Не, ну переживайте все, идите. щасливо вам. Дякую вам. О, не хочет не хочет уходить. Наступной недели. Голос на межи уяви. Браво, нервно курит в сторонке. Якщо ви в моїй команді не будете, то я далі покидаю проект. Кохання Ані Лорак з першої ноти. Чувак, льовий такий. Я тебе хочу. Нові тактики бою від Сергія. Ні! Я тебе не пущу! Я тебе не не пущу! пущу! <плес> Та чи не здасться без бою, Святослав? Я сказав, все. Я ухожу. Щасливо! перезавантажуйся разом з нами.